Так, у меня сегодня распаковочка. Посылочка у нас от моей любимой лисьей мастерской. Смотрим, что у нас там. Это, конечно же, будет к моему новому проекту. Вот такая красота. Безумно красиво. Просто класс. Кто хочет почувствовать себя жар-птицей. Очень красиво. Все блестит. Стразы, как всегда, качественные. Все переливается, все блестит. Обалденно.